Привет, Жека. Ой, горе и годи. Неделя сегодня на рыбалке. Приехали на рыбалку. Щука не ловится, не стали ехать на жерлице. Поедем на белую рыбу. Ну, приехали на белую рыбу сюда. Заехали до этого Ярославского, додачи дачи туда. Ни хрена мы там не зашли. Не зашли, ни хрена, заход такой поганый там, и дивлюсь, я там кто-то доской ложил, потом сторож там пришел с дачи, говорит, хлопцы, не вы сюда. это В общем, приехали до Масельского дача, тут, самой Мортовой. Приехали, заход хороший, все, этот, зашли. Пришел на этот, закормил я лунки на 6 метрах. А -а -а. И вот это сейчас 12.47. Ни подлещика, ни плотвы, ни хрена не ни хрена, на такой глубине 6 метров, ну, наверное, с десяток окуней где-то, этот, э, поймал и все. И вот это не знаю, ходив до хлопцев, хлопцы там дальше под берегом, метров 200, наверное, от меня, ну, вот. Тоже окунь ловится хреново, и такой маленький там, что они там матюкаются. Этот. Ну, приехали даже Тут палатку поставил. Пошел до хлопца девлюсь, а тут этот закормился. Пошел, думаю, попробую там этого. Окуня. Ни хрена не ловится. Поприезжали тут хлопцы. Еще рядом поставили где-то палаток штук 6, наверное, рядом. Ну уже не никого Я тут сам остался. Но. Ну то такие дела. Ни хрена не ловится. Ни, не пойму я чего, что такое, что этот из-за того, может, что солнце светит, или черт его знает, что, что ей надо, не знаю, что ей надо. Ну, то такие дела. Лед, конечно, сантиметра два где-то чистый лед, и сантиметров пять, где-то четыре снег. Вот то, что снегу нападало, он э, мокрый был и замерз. Вот, вот такая, такая вот это. А за этот понравился мне этот поплавочек, что я сделал сверху желтеньким, ну, что раскрывается так вот. Но по три блямбы там, по три капли красного нашлепал. Ну, надо было по одной капельке поставить. Вот. А так нормально, мне понравилось. Сейчас не знаю, покажу тебе. Вот. Где она тут? Надо так вот перевернуть. Вот. Хорошо, видно хорошо его и вот это. Вот только и дела, Жега. Так что вот такая рыбалка. Наверное, больше не приедем. Ну ее то не фини задай рыбы, ну не ловится. Тут слышу, хлопцы, тарахтели возле палаток что вчера были, и вчера не ловилось они этот и сегодня. Это, ну, дивлюсь, много уже поуезжало. Своим тоже говорю, давайте поедем. Да не, давайте мы до конца будем. Ну, до конца так до конца. Ну, как-то. но такие дела. Так что ты сильно не расстраивайся. Рыбы нема. Не ловится. Она то есть там где-то и много его, но она сильно разбавлена водой, я тебе скажу. Вот такие дела. Так что, пока. Ну, планируем еще, может, в среду поедем. Хлопцы кажут, давайте в среду, может, съедем. Подивимся, что она. Ну, давай, Жека, пока. Вот такие дела тебе. Такие тебе новости.